Рыжий! Рыжий! Хуйна, иди сюда! Выгони в окошко, Рыжий! Я тебе что-то сейчас передам и... Нихуя свинка, смотрите! Валится-ка, все по машинам, нахуй, поехали! Бляк, знаешь, вопрос такой, ты вот встал раз, как у тебя писька накрашена была, что ты подумал? Сетка, заставляй бульдога, нахуй! Блядь, шашлыки у нас! Андрей, блядь! Уйди в пизду отсюда! Падла бульдог, блядь, взял все испортил малину, блядь. Я уже насаживать. Да так давайте, блядь. Бульдог, сука. Можно, блядь, а друг? Наливай. Блядь, ну заебал ты уже нахуй. Давайте отпиздим бульдога все тупой. Где у меня? Киса. Гоня! Мы сейчас так нахуяримся, походу, блядь. Дай! Вот палочки. Правильно, правильно надо. Света, дай. Ха-ха-ха! Так падла, поднасрал. Без очков я узнал, да? Давай, дедушка, так будем жарить, и все, дед, блядь, хули его. На этом, нахуй. Там потом только затушить. Давай курицу одевай, все, домой заберете курицу. Давай сиськи доставай. Стань! Сосиски. А сюда куда делаешь-то? Кися. Ай, горячая, да? Сосиски, да, сейчас достану. Давай сосиски так на шампурах пожарим. Давай. Кися, курицу заберете себе домой, слышь? Курицу домой тогда заберете. Ребята, ну невозможно с ним пикник устраивать, блядь. Один дед только молодец сегодня, блядь. Бульдог, тьфу, блядь, сранец, нахуй. Иди собирай, давай, блядь, бульдог, нахуй. Светский тебе привет. Да заебался. Че я за... Ее бросил. Иди нахуй, скажи отсюда, блядь, да? Уйди отсюда. Иди ты нахуй отсюда, блядь! Заебал, сука! Шо нахуй! Иди ты нахуй! Иди ты нахуй! Тань, какие письки ему, блядь, насадить шампуром нахуй! Пошли кусы! Значит, тебе письки... Дома не помню! Вы охуевшие, что ли? Ну, Жега, блядь, ты чё, блядь, чё кидаешь? Исполняешь, да, Жега, скажи? Это же, блядь, деньги стоят, да? 149 рублей, если один бульдог, блядь, сдать нахуй потом. Смотри, бульдог нихуя. Я остыну, нахуй. Нет, давай нахуй так жарить, да и все, в пизду, блядь. Вот какие с ними нахуй пикники. Сколько? Соберешь нахуй? Надо тебе? Все, нормально углы сходят. Давайте, блядь. Давайте, блядь. Кисы, давай сосиски вот насаживайте, а курицу разберешь домой, хорошо? Не-не-не. Женьке. Жека, думай, что курица. А? Леха, блядь, возьму тебя. Бульдог, иди за стол. Случайно получилось, я. Меня, блядь, ну, как случайно, я же вижу, что ты специально, блядь, делал. У меня на затылке-то, блядь, глаз на этого. А ты ж жопа смотри, хули ты. Наеби ему, а. Да ну и. Пошел нахуй, блядь, охуел, блядь. Что, опять в крутую ехать? Опять в крутую. Опять в крутую ехать. Куда в крутую? Да не, бульдог там сильнее тебя. Заебал, блядь, давай. Танька, ты заберешь мангал? Я тебе на малыша потом увезу все равно. Куда, блядь, тоже? У меня вредитель какой лежит. На, мы тебе будем чистить, а ты делай. Давай, я тебя соберу, блядь. Давай. Мангал бы, что ли? Так, блядь, да? Конечно, а что делать, блядь, что ли? Блядь. Вы охуевшие, блядь. Опять. Я что, вино? Сколько раз говори, но, сука, не пить. Ну, дай сюда. Ты меня... Танька, ты, Танька, ты ему это, шампуром в письку ткни. Ты-то хули лезешь, что ли, блядь? Сейчас вообще это дома лучше не повторять, а как будет, блядь, сейчас, блядь. А? Ты посмотри, сколько раз ему говорят, блядь, а? Поебать, блядь, хую дыра, блядь. Заебал бульдог, да? Он пришел-то трезвый был? Какой он? Бухой уже был. Бутылку мы снял. Ну, и так обвинел быстро. Да и хрена, он не жрет. Я еще потом... Он не жрет. Кашка ты ебаная, блядь. Чего он жрет? Нихуя не жрет. Ну нахуй! Отсюда он, блядь. Костюм. Ну, знаешь, что есть хоть все же. А что, заберите его к себе домой нахуй. Думали, а что? Пускай он у нас живет нахуй. Что он парень неплохой, только сытый и глухой, да? Ну нашел он нахуй, блядь. Бульдог, пойдешь жить к деду? Да я и хуя на тепла семьи лучше, нахуй. А что ты с дедушкой жил бы нахуй? Давай остатки. Этот же ушел. Да вот туда, на бункер. А ты что не сказал ничего? Когда? Ты сказал, что он пошел на обход, блядь? Мы его вот, ищем. Да он-то вот туда ушел спать. В этот, на карьер. А я-то не знаю, где карьер. Ха! Охуеть, блядь! Рыжий в карьере, блядь. Только, блядь, достанешь, блядь. Я сын, блядь, паскудник.
Он-то там спал. Он так спал, я-то тут один. Я-то, мне вещи другие штанах. Короче, пока обосрался. Обосрался опять? Да. А ты спугал, что ли? А ты спугал, что ли? Что, пиздили тебя? Нет, а это похуй нахуй. А что, просто обосрался, что ли? Давай. А что, блядь? Обосрался я, поэтому штаны сменил нахуй. Другие. Не, а что, ты не можешь штаны просто снять, блядь, не сразу штаны? Ты что, обязательно сразу ходишь, что ли? Не смог, я не сдержался. Не, как не сдержался? Ты что у тебя, блядь? У тебя жопа что не держит мышцы, что ли? Да нихуя, там как пробило меня, нахуй. Да, так не надо жрать, то все подряд. Из помойки, нахуй. Да, ничего не там не жру, я вообще не смог, нахуй. Все, Жека себе ремень забрал, нахуй. Дай мне будет ремень. Да, бульдог, нахуй ты серишь-то, блядь? Штаны-то, объясни. Бульдог. Да. Нахуй я насрал штаны-то? Я не сдержался просто. Сейчас на стол. А ты тоже, раз говоришь, обосрался, тоже не сдержался. Сейчас все перевернулся. Так раз, что? Нет, ты тоже раз обосрался. А только ты что, хоть раз обсирался, нет? Пусты пойдем. Погоди. Погоди еще, молодой, блядь. Опять вкусы меня тащит. Сколько тебе, братан? Мало ему было накрашенных этих всего. Мало ему. Тридцатка-то есть? Грибами. А? Тридцатка-то есть? А, ты грибами, какими грибами? Нету. Нету. О, еще обсерится, еще будет время обосраться, да? Так что у тебя еще впереди обсерится. Мы голубику собирать будем. Да ладно, 18. Да? Пошел ты нахуй! Пошел ты нахуй! Где-то лет 26. Нихуя себе, блядь. Что ты, блядь, где пиздишь? Спасибо, что ты мне молодым сделал. Ему, блядь, старый нахуй, пень, блядь. Какой пень тут? Примолаживаю, блядь. Ну-ка покажи, где клык свой. Один. Так. Они меня два. Два клыка. Тебя наши клыком зовут уже, погоняло клык у тебя. Да конечно, меня старый зовут. Старый? Ну вот тебя старый зовут. А молодые, как Тоха, зовут тебя клыком, нахуй. Да хули, цыганские ворота. Нахуя они тебе нужны? Как? Два у меня больше нету. Всякие кисы. Я чувствую, что трясет, ты говорю, выпил, слышу, тебя трясет, что ли? Он читает, блядь, рэп, он же сказал, нахуй. Да? Ты рэп читаешь? Да. Рэпер, старый рэпер, хули. А, видишь, Тойота у него, блядь. Тойота. Погоняло у него, вот. Дед рэпер Тойота, нахуй. Я-то старый. Да ладно, дед, блядь. Какой ты старый, ты молодой парень, блядь. Какой я молодой? Спи, с зубами. Обнимись, что? Жека, что, ей к заду пристает, нахуй, что он какой-то не такой, нахуй. А я вам сказал. Ты сказал, что ты не заднеприводный, нахуй. Он понял? Он понял. Молодец, вы решили поменяться местами, нахуй? Теперь ты будешь сзади, блядь, а он впереди, блядь. Сдохай его, попробуй. Что, кормишь бульдога, что ли? Ну, хули делать? Бульдог. Он говорит, мало, блядь, еще одну надо. Скажи спасибо за нюхи хоть. Нюха. Стол не урони, пожалуйста. Ну, может, все, нахуй. Пахи, нахуй, вообще. Я тебе... Ты че? Смотри, я уже это сделал. Я думаю, что я, что ли, такой, я, да? Твой сын, нахуй. От Светки, нахуй, привет. Кися, да не собирай, нахуй, его так жарьте, блядь, и все в пизду. Ты сейчас собираешь, потом заебешься. А, нахуй, ты что, на стол, блядь, толкнул. Вот и детство. Так. Ты что там? А раньше не пил, что ли, дед, до бабы? А? До бабы не пил, что ли? Не пил, нет. А зачем хуярить начал? Охота сбор. Сейчас бы да? Жил бы с ней. Ну, вот, хули, а зачем, блядь, начал хуярить? Ну, а хули, ты что, блядь? Смерть не причина, чтобы... Да. А Антон психолог, да. Он сам не пьет, видишь. А ты зачем пьешь? За рулем. Да у меня сок. За рулем зачем сейчас пьешь, блядь? А, ты же не за рулем тоже поедешь. Я не за рулем. Где, что жишь-то, где, говоришь, в каком, в карьере, в бункере что-то? Он туда ушел. А ты что, ты мне сказал такого хуя, что он пошел на обход-то, блядь? Сегодня да, он ушел на обход. Бункер. Какой бункер? Туда, карьеру нахуй. Карьера, сейчас гоняю, а я не знаю где. Где знаю. Был, что ли? Туда пошел? Да. Давай Дениса отправим, съездим. Нету там его. Да я сейчас сам гоню. По обходу. Он уже шел по обходу, видишь, время-то ходит. По обходу, вот, на Мира. Вот. Кися, да плюнь, Кися, плюнь, так жарьте, ёпта, мангал заберешь, ты по ревесу изрезался, ёпта, хули. Бульдог, блядь. Дай, готов, давай жарить сосиски, блядь. Все за тебя. Да.
Дай бутылку, блядь, сиську. Сед как козел. Козел? Я сам тоже пельмени. На нахуй поебал. Тихо, удетствовал, удетствовал. Бульдог, опять, бульдог. Ложись нахуй, подлежи лучше спокойно. Кто бы дал бы закурить. Дай закурить Женьке ему. Деду. Давай, блядь, попоясывайся нахуй. Ну, вы хуёвшие опять, блядь. Тонька, дай. Светка, дай покурить. Бульдог, бульдог, ремень, курите, бульдог собирает. Дай! Ну, ты еще секрету, блядь. А! Он что, серьезно так? Светка, дай. Ремень одевает. Дай тебе сигарету кто? А? Нет у меня сигарет. Я в ноль, ну, блядь. Иди, да, иди. Вы хуем же опять ну, встали, что ли? Светка, я тебя наебну, блядь. Хуя ты, блядь. Буля, ложись в котел, блядь. Жека, не разговаривай с набитым ртом, блядь. Некрасиво, нахуй, мы воспитанные. Да? Вы поехали. Шо нахуй, блядь? Да, к этому. Попытка номер 20, нахуй. Тоха собирает мангал, нахуй. Он ждет нас, нахуй. Где? Там, труп, значит, смотри, нахуй. Где? Забрали, блядь. Кого забрали? Забрали уже. Кого, нахуй, забрали? Он там, нахуй. Не-не-не. Кого? Уже, нахуй. Тохин два высших образования, ты за себя знать, нахуй. Да нихуя он не сможет тебе, блядь. У меня плохо руки заняты, я все сделал бы. Давай, дед, неси сварку точечную, сейчас засварим сразу, нахуй. Есть тебе? Аргоном, нахуй, куйнем. Дед. Нет, блядь. Нихуя тебе врангель, блядь, джинсы-то, ёптать. Охуел, блядь, ёбаный в рот. В врангельских джинсах, ну, что там? Тихо, ну тихо. Нихуя себе, бульдог опоясан, нахуй, ничего, штаны не уронит сейчас, нахуй. Ревновать там, кто будет там, я не знаю. Кто у меня есть? Кроме тебя и Рыжика-то кто? Сука, бульдог, блядь. Дед, помогай давай. А что, обо мне забыла, что ли? А? На, нахуй. Сейчас подождем, выбить будет пристрастнее, нахуй. Вот именно что. Только аккуратненько так, блядь. Не из ревнивых. Он не ревнует тебя, Танечка? Нет. Потому что не любит. А ты нихуя, ты такому, блядь, бульдогу, посмотри, у него писька такая, блядь. Девки видели письку у него, охуели, блядь. Ты представляешь, на весь мир показал, что? Член. Член. Мы с тобой отличились. Вот видишь, умеешь. Ура, блядь. Жму Тохе руку. Дед, пожми Тоху руки. Давай, дед, сейчас уголь собирайте. Как уголь а собирать? А чем? Чем, блядь? Руками, что ли? Да. Обжигать. Деда. Что, новый, что ли? Нет. Бля, ну кто, молодец, блядь. Танька, скажи, на ебу, а ты говоришь, блядь. А нос определяет, что? Да? А что? Нет, нихуя. Деду, блядь, член большой, деду, блядь. Не, а бульдог... У тебя просто сломан он, дух. Не, а бульдог-то, бульдог, ты же сама письку видела у него. Да, конечно, видела, да. Большая у него, нет? Большая, конечно, блядь. Балда. Какая она большая? Нет, поджигай. Ну, так поджигай, стоит. Уголек брось один, да. Рукой, что ли, блядь? А что, деда, руки-то, блядь, у него опасно, нахуй, похуй. Это холодно-то, на самом деле, на улице, а? Да хули? У деда писька большая, он может писька зажечь нахуй. Нихуя деда Танюшка, блядь. Ну-ка дай ебану. А у кисы? Тань. Ну. Тоже нормально. Киса. А ты как знаешь? По носу. У тебя шнобель да? Такой, блядь. Тоха начал прятать свой нос большой нахуй. Нос. Втягивать начал свой нос, втягивать начал. Большой, значит, да, хуй большой, да. Жека, дай спичку. Да, мне кто-то это пизданул когда-то, блядь, да? Я запомнила. Да не надо. Чем? Да пока еще ждет. А, ну все, не надо. Дед-то, блядь, нихуя себе, молодец, нахуй. Молодец, дед, у тебя хули не просто нос большой, у тебя и мозг большой, блядь. У тебя все большое, блядь. Дай, и не упади, да? Пожалуйста, на стол. Я тебя умоляю. Я тебя умоляю. Ты видишь, на картах нахуй сижу. На картах, так эти карты могут нахуй на стол просто лечь, блядь. Как? Я на картах. Картах нахуй. А картах. А ты представляешь? Вот можешь такое быть? Что, километр нахуй? Че такое? Это самое, на картах нахуй. Про шишку там? Как она запомнила так?
Про нос сказать? Километров на контакт. Сетка, что вы... Правильный нос большой у него, да? Обмундирование. Это, блядь, дед похудел, тут всех самый дед такой, блядь, ебать, террорист нахуй. Да. Дед, у тебя много, много было дам в своей жизни? Да хуя. Да хуя? Да. У меня тоже сотня, блядь. Много девок было? Он ждет. Ловелас был? Приедем. Да? Сотня. Да я же... Институт четвертого курса я. Четвертого курса меня подсадили. Поехали в Казахстан. Шесть пацанов. Я остальные все бабы. И ты всех? Да? Я самый старший. В магазине там пальцы разрезал. Там, пока. Я в 69-м только на тракториста окончил. В 69-м. На самом деле. В 70-м пошел учиться в институт. А ты, блядь, про девок. Андрюха, туши, блядь, туши. Ну нельзя, блядь, сейчас жечь нахуй. Приходит, Толян, дай денег. А я не пил. Блядь, Толя, подождите, загадку загадал тебе, блядь, Денис из Воронежа. О, принеси мне загадку. Кем не может быть женщина? И кем будет женщина? Кем не... Я даже представил. Понял. Кем не может быть женщина? Кем никогда не была женщина и не может быть? Денис тебе из Воронежа задал загадку. Ты всем загадки задаешь, ну-ка. Это значит оно. Нет, неправильно. Думаю, ну ты же, блядь, сука, загадки любишь, блядь. Блядь, только не могу. Потому что, блядь. Думай. Кем не была, не будет никогда женщина. Ты сейчас поебало получишь, нахуй, как ты говоришь всем. Не отгадаешь загадку, поебало получишь. От кого? От бульдога. Нет. Ой. Жека сзади пристроится, нахуй. Че, сдаешься? Сдаюсь. Серьезно, не подумай? Священником, нахуй. Дед, блядь. Ёб твою душу, мать. Бля! Да. Я знал! Я не знал! Я знал, я просто не говорил. Да. Не знал я. Вас проверить хотел. Не знал. Не, блядь, холодно, и так замерзло. Ну ладно. Бульдог! Бульдог! Да он меня опять куда-то зовет. Бери пакет. Пиздуй за снегом, нахуй, и снегом засыпать будем. Все. Давай. Хоть что-то сделать полезное для нашего общества. А ты хули, кроме ремня, нахуй. А он меня туда и зовет. В лес? Давай, бля. В лес зовет. Ну, да что ты, бульдог, ты, блядь. Не придурился. Ну. Да, типа пьяный такой стал. Хуй ты обманываешь, Светка, давай ему за снегом. Давай, козел, иди за снегом, нахуй. Иди, козел, за снегом, нахуй. Иди, давай, блядь. Снег он дорогой. Давай, бульдог, пару охапку принеси снега. У меня рога мешают, нахуй. Сейчас отшибем тебе рога, нахуй. Дед, отшибет сейчас тебе. Рога, нет, со мной пойдет. Дед. Там сильно, бля. Так вы там победили вы на пайке Венера, ты что, ё-моё, рога-то, блядь. Ну, блядь. Ёб меня по асфальтам, видишь, кажется. Рогоносец, нахуй, бульдог рогоносец. Дед жарить начал. Дед, блядь, хули в молодости баб жарил, сейчас, блядь, сосиски жарит, да, дед? Хули все одно и то же жарить, блядь, что баб, что, блядь, сосиски надо. Я знаю, что не поняла? Ты меня туда приглашаешь. Чего сидём, блядь, а он в лесу ебаный. Ты что, вон, у танки. Почему ты меня в лес приглашаешь, а за снегом сходить не хочешь? Давай за подснежником сходи, блядь. Голубику какие-то мне грибы, блядь. Так у тебя в натуре голубика, блядь. Ты что, ебанулся, что ли? Голубика, блядь. Пошел нахуй все, блядь. Слышишь, за снегом. Он не предлагает, ты что, ё-моё? Он эксогенный, ё-моё. Не. А почему нет? Дед, переворачивай, сиськи горят. Я хуй там рожденный. Рожденный делать давать не может. Почему? Танька, блядь, на деда, да на кису, блядь, с носами большими поглядывает. У кисы хуй никогда такой шнобель, блядь. Ебать мой хуй, Танька охуела. Даже больше, чем у деда, блядь. Нет. А ну-ка, дед, подойди поближе к кисе. К кисе подойди поближе, я посмотрю. Ну нос посмотрю. Нет, у кисы больше нос, нахуй. У деда висячий нос. У деда висячий нос. А у бульдога... Оба. Нихуя. Бульдог-то, бля, поэта по моде одетый такой, блядь. В лосинках так обтягивающих. У Таньки нога больше, чем бульдога, блядь, ноги, блядь.
Все, и все. Скажи, Танька, обещает, обещает. Что там? Да ну ничего, ничего, закусывать люблю, блядь. Не мимо, Танька, не мимо. Кусать, блядь. Не мимо, блядь. Не бей козла, блядь. Все, бульдог, блядь, пошел опять мангал ронять, нахуй. Сейчас обидится, уронит мангал. Нет, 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 я его держу, его тут, блядь. Держу, не мимо. Танька, ты поди себя поближе. А, ты стол охраняешь. Блядь, да я вообще замерзла. Паха. Да у тебя нос маленький, Танька сказал уже. У тебя носик маленький. Эй, не светла, а светла куда? Что там? Опа, опачки. Сетки звонят, нахуй. Рыжик, рыжик, наверное. Где вы, блядь? У Рыжего нету телефона. Нету? Может, этого, с домашнего звонит? Нихуя тебе, блядь. Рыжий только кто? Это. Бульдог, что? Бульдог. Глаза закрой, рот тоже. Маленький носик. У Таньки нос даже больше, чем у... Чего? Дай что посмотри. За мне? Да поближе обниму. Ну что, дед, блядь? Что у тебя раньше был нос большой, блядь, не висячий, сейчас висячий, хули сейчас делать? Кто звонил? 68 лет. Ну! Вот так вот. Киса! До сих пор форму держим. Кто звонил? Кто звонил? Кому он намылся? Руки! Ну, все, ссора нахуй, семейная ссора нахуй. Бульдог в ахуе. У всех телефон, а мне телефон, а мне телефон, скажи. А мне тоже телефон охота нахуй. На, блядь, тебе телефон. Потом я в машине тебе дам телефон нахуй. Сестра, да. Давай пропей его. О, бля. Он позвони кому-нибудь нахуй, скажи. Алло, рыжий, ты где нахуй? Опа, не хватит. Кнопок нету, кнопочки нету, да? Листайка ее. А, где сюда надо? Листайка. Бульдога же это, блядь, комод достал свой, блядь. Все, давай. Да я понял, ты же сказал. Дед, что получается у тебя? Все нормально? Светка. Пошли все нахуй. Заебал ты кто же, блядь? А что я там? Все нормально. Уже пожарились. А? Там все пожарились уже. Где ты нахуй учишь его деда, блядь? Да? Он 68 лет ему, блядь. Ушел нахуй. У него не всегда нос. Слышь, у него не всегда нос висел, блядь. Нос вот так стоял, блядь. Курносым был дед. Да, дед? Ну кто будет? Кто будет пробовать? Правильно, нет, блядь, деда нос большой, блядь. Бульдог, дай сиську. А? Нет, нельзя. Ты же не шутка, блядь. Я да, вот пиво не пью. Скуда? Вон там. Скуда, скуда, скуда. Мне заебись, а? Я пиво не пью, блядь. Почему? Почему? Да однажды всё. Сака. Мы с тобой поедем. Куда мы с тобой поедем? Хочешь туда обозмать меня? Чё? В лес. Нахуй. А? Доехать надо? Давай тарелку. Пошли вы нахуй, блядь. Ой, да как надо, когда они же расплавятся. Не, не расплавятся. Вы, Жука, поехали далеко. До Светланки-то едем. А как я сегодня? Вилку возьми, вилку. Нет, сегодня Женька работает. Ёп, твою мать. Ёп. Ну, где да? Женька работает, Светланки-то нету. Точно не мою мать. Я свою пошли. Мать сама не видела. Блядь. Не хочу я, сыка нахуй. Не хочу, блядь. Да подожди, так дай. Женька бомж. Ест нахуй. Не, тоже обжечься, блядь. Я и так руки разрезала дома, блядь, все. Все, что ли? Ну а? Удок! Я же пьяная была, как всегда. Ты что? Блядь, он сейчас опять упадет. Скажи, где этот козел, блядь? Подожди, это останавливайся, пожалуйста. Да. Падла, Удок, я на расстоянии километра, сунь ему в ухо. Давай. Надо, блядь, давай ешь. Горячо, что ли? Горячо нос-то срёшь. А чё кетчу-то хоть иди помогни? Брат, блядь. Давай обнимемся. Ай, блядь. Да тихо ты, аккуратно. Аккуратно.
туда. Да подожди, на, вилки. Я уже взял. Ну, кетчуп и майонез там, блядь. Хули вы не макаете, ёбда, я... Да подожди, потому что этого нет. Дай бог нахуй. Так что, ребята, лучше им сосиски покупать, нахуй. И прочее, блядь, жарить, нахуй. Иди. Сколько у меня? Он занят. Давай сосиски доделать, вон кетчуп. Ты собери хлеб, блядь. Ешьте. Иди, обнимайся, блядь. Ай, Танька, а что, курица, я не знаю, им надо не было. Нет, я сама себе завел. О, блядь, ну там котеру то хоть дай им, блядь. Отдашь котеру ты? Да. Тоже ни одного. Сука, Танюшка, блядь, я не доеду, блядь, а. Ну, блядь, Танюшка, ладно. Придется сетке еще 50 рублей дать за курицу. На, сетка, вам, на дорогу. Поехали. Дедушка, на, тебе, блядь. Рыжего передашь, скажи. Все, вилки есть. Рыжему привет, скажи. Попавел сегодня приезжал. Все, всем деньги раздал. Рэби, фигушку. Круто стоит. Бульдог, блядь. Кто еще не взял? Кого? Кого? Ты сиськи, блядь. Выпить дай. Да ты сиськи, блядь, бери сначала. Мне сейчас дашь. В жопу красный карандаш, нахуй. Ты мне дай выпить, ты мне нафиг это не нужно. Не падай на меня, не надо. Дед, давай поешь немножко, ёпта, дедушка. Дедушка, блядь, клуб. Смотри, как прикольно. Дедушка, делала, смотри. Смотри. Иди ты нахуй. Спасибо. Дай бог тебе здоровья. И всего хорошего. Вот ты птичка. Какой я птичка? Я скажу, птеродактиль нахуй, да? Птичка. Ну, Танюшка, блядь. На дедушку глаз положила, на пенсионера с носом большим. У деда нос-то нихуя, да, у него, блядь? Там, наверное, у него полка... Можешь себе представить, какая? А что, а киса сбил цветку, блядь. Хочешь тебя знать? Нет, забрали его. Блядь, забрали его. 12 сантиметров. А тебе? Всего? 12 в ширину. В ширину? Дедушка, волшебник, блядь. Нихуя ты волшебник, дед, блядь. Пошли, поехали. Извини. Езжай, езжай, вон. Вон, Антохи на машине, езжайте нахуй. Куда ты позабрался ехать-то, блядь? У людей вечеринка, блядь, сейчас танцы начнутся, нахуй. Дай не говори. Дай-ка мне закурить. А он сейчас все, он закурил. Пошел нахуй, блядь. Отсюда, блядь. Заебал, дед, скажи ему, блядь. У деда, блядь, 12 метров в объеме, да? Представляешь, ширину 12. Да? У Таньки глаза, как у Пашки Стана, выкатятся, и дед засандалит нахуй. С такой шишкой, блядь. Дед, ну-ка воткни шейки нахуй, у него глаза, как у меня были нахуй. У него выкатят глаза из орбит нахуй. Не надо. Ложки. Ну-ка, давай стакан попробуй, стакан засунет, нет? Да. Засунет. Влезет? Так у нас, блядь, тут не 12, ты что, пиздишь-то где-то, меньше нахуй? Ну. Хули ты? Здесь 8 сантиметров. Да? Да, блин, не влезет, я такой на полголовочки, наверное, влезет. А уже все, уже не лезет никуда. А, уже никуда не лезет? Я бы наверное, почему? Такая елда и просто так пропадает. Уже никуда не лезет. Танька, да? 12 метров и просто так болтаются. Ну он просто так вести. Тебе надо в порностудию, может, где-то отправить тебя? Куда? В порнографию, в порностудию. Столько шишки. Что ты? Девкам будешь письку врезать нахуй, ебать их будешь. Поем. Куда? Да, у него с бороды. Прекрати, у тебя. А? Жека, слизни у него с бороды. С бороды у него слизни. Ну ты нахуй, блядь. Все, Жека, видишь, он. Так, надо... Жека, услышал, что. Говорю, Женя. Че? Женька, ты чего, блядь, видишь, что не подобаешь, да? Да, дед, скажи, блядь, арестант нахуй. Уебашит, ты сиськи нахуй. Дай лизну. Кого? Письку! Письку дай ему лизнуть! Бульдог охуел даже от Жеки ногу! Жека, ты что лижешь, блядь? У деда! Помешай, блядь! Нихуя себе, блядь! Жека, блядь, раскрывает свой лизунец, блядь! Дед! Нет! Да нихуя не сгорят, они сидят и горелые, но! Дед, блядь! Дед! Ну чё, приспешал? На! Дедушка в штанах в Врангеле, блядь, ему похуй на всех, нахуй. Дед, дай. Блядь. Нет, сосиски горят. Отстань, был бы мне другом. Ну, а, блин, надо быстро. Я бы тебе дал пососать, да? Да? Я бы в морду дал. Так дай ему, блядь, чтобы он понимал, нахуй. Не надо, Женька. Дед, а ты на тюрьме там никого не ебал, на петухов? Нет? А были?
были и дохуя. А как они, блядь, как они там становятся? Как, ну, расскажите какую-нибудь историю, хоть на самом деле интересно. Интересно? А что тебе интересно? Ну как становятся там люди? Как? Вот приходят в тюрьму. Вот пришел один. А мы сидим в карты играем. Ну, дурочка. Ты посмотри. Ну, знаешь, я 9 месяцев сидел. 9 месяцев в тюрьме. Один залетает. Ну, ты что, не видишь, что ли? Серьезно? По какой статье? Я по такой. Стакан, он говорит, а оказывается, он по 117-й. Изнасилование, да? Да. И малолетку. Ну, хули. Объебон, ну, считаем. Давай его. Андрей, там... А, вам закидывают сразу же, да? Закидывают? Да. Что он это, как его? По 18-ку, да? Да. Хули. Все, пизды ему дали. Там Серега был с Горького. Он говорит, пойдем-ка. Попробуешь мой Горький, да? Да. У меня нет моих. Ну, отъебай его все щели. Куда хочешь. Нет, ну, тем это хорошо, блядь. Они оберутся. Я? Нет, вот эту тему хорошо. Ну, отъем, блядь. Еще и он, пидор. Ну, а так, если вот здесь не по 117, так как опускают, зачем опускают, если не по 117? Ну, давай в карты играть, проигрался, плати. Ага. Нету? Пойдем за Волгу. А ты выпей, потом... Не, дед, блядь, ну, блядь. Мешай сиськи, нахуй, дед. Тех же не ебут, блядь. Кого? Кого? Еще как. Да? Да. Да вы, блядь. Ух ты. Там, нахуя ты откуда секты знаешь? Ебать-то? А? Ты откуда знаешь? Ну, ты участвовал, что ли? Я 12 лет отхуярил. И что? Да? Это не показатель. Ага. Я говорю, ты участвовал, что ли, в этом? Я нет. Ну, откуда ты знаешь? Да я лучше пойду сдрачу, чем пидоров ебать. Почему ты это, ну, ты надо бы с ним по-другому, ё-моё. А, если они хотят, слышишь, нет, да, ты не отвлекайся. Вот видишь, что говорит? Сюда иди. Да нет. Чего? Не отвлекайся просто, хочу ты. Я бы выебал. Дай сюда. Тебе просто надо с ним по-другому. Ну и хуй, сами хотят. Блядь, участвовал ты, нет, что ты делаешь? Нет. Животные, блядь. Как? Не ёб я, пидоров. А ты откуда знаешь? А вот он сказал, он бы... Это сделал. Блёк, ты устал бы ебать? Выебал бы. А если этого хотят? Кого? Я лучше сдрачу, чем буду пидоров ебать. Нет, ну есть же девки, блядь. Где они у нас, девки? Девки это пидоры. На солнышке вообще. Не поняла. Ты охуел, что ли, блядь? Девки пидоры. Танька пидор. Танька пидор. Девки пидоры. Ты да ты ёбнутый, блядь, совсем дед, блядь. А что ты делаешь? Что ты делаешь? Это... Поехали до Валентина еще заберем. Ты баня с вами, сука, перепутал. Жека. Не надо, говорите. Да вообще не надо, блядь, как так? Как я могу быть пидором? Вы пидоры, короче. Ты еще раз скажи, я тебе сейчас об эту сосну, блядь, тресну. Да ну нахуй, как у мужики, блядь, едет. Нет, не ругайся нахуй. Да я не ругаюсь. Налей дедушке, выпей, Танюшка. На, дедушка, успокойся. Давайте, запусти там. Да мне одну. Так и так одну, не 10. Да что ты, блядь, ты мёрзнешь? Жека, блядь, ты какой-то становишься, то к деду пристаёт, блядь, да? Что-то какой-то не такой он, блядь, да, Сал? Танька, что, барбекю что-то заберёшь, что за себе? Так красиво, думаешь? Да. Не, он модно, блядь, что ты его... Писк моды, нахуй. Италия. Италия, ну... Бабай, больше так не говори, нихуя вам. Че, прожарили сиськи? Ладно, дед, ничего страшного, что скажи. Я что, блядь, скажи? Зачем? Зачем?